Так, ребят, всем привет! Сегодня у нас Duster с такой проблемой. Проблема заключается в свисте левого колеса. Сейчас все разбираем, смотрим дальше. Так, мы проверили суппорт, проверили колодки. Тем более хозяин все менял, звук не ушел. У Дастеров есть еще такая проблема. Во внутренней гранате стоит кольцо, и оно вызывает такой шум. Все дилеры об этом знают, и поэтому, если у вас машина еще на гарантии, езжайте к дилерам, пусть убирают кольцо. Мы кольцо выбирать не будем, потому что у нас автомат, мы потом масло обратно залить не сможем. Но попытаемся исправить таким образом. Берем силиконовую смазку и хорошенько забрызгиваем пильник. Итак, включили скорость, прокрутили колесо, полностью шрус промазали. Тут тоже смазали. Сейчас накинем колесо и посмотрим результат. Так, ребят, клиент уехал, Проехался, послушали, шум пропал. Так что имейте в виду, если у вас Duster и шум идет в левом колесе, это никакие не колодки, ничего, это вот именно кольцо, которое стоит на дальней гранате. В общем, вот нам помогло, мы смазали силиконовой смазочкой, шум ушел. Ну, не знаю, как долго это пройдет, а так лучше ехать к официалам, если у вас на гарантии машины, и удалять это колечко. В общем, всем спасибо за просмотр. До скорой встречи, пока.